Мы все простываем. И нет людей, которые бы не икали. А кашель и икотка – это функция, спастические действия диафрагмы, спастические напряжения. А когда диафрагма спазмируется, вот так, если часто человек болеет, то эти напряжения, оказывается, они сами собой не проходят. Они остаются. Понимаешь? И потом вот эти спазмы выявляются. Мы, когда дышим, людям кладем ручки на легкие, он начинает дышать. Одна половина хорошо дышит, другая нет. И наша задача. Я создал целую серию упражнений, даже проводил семинары в Екатеринбурге по работе с диафрагмой. Специальная система дыхательных упражнений, которые освобождают. А это огромное количество не только воспалительных заболеваний кишечника, но и легких, и сердца. Следующее –